Вот нам пришла еще одна интересная очень коробочка. Тут у нас много овощей. Очень много овощей. Ножи классные. Так, что у нас тут пишут? Формочки. Все, что входит в коробочку. Ножи, ножницы для пластилина. Тарелочки. Вот формы разные. Красота. Так, сейчас мы посмотрим, что у нас там внутри. Заказывали на розетке. Очень быстро пришло, все круто. Боже, класс. Вот наши инструменты кухонные. Ой, ножницы классные, еще и зигзагом. Досточки. Боже, класс. Это и досточки заодно, и как раз формы. Очень интересные. Пластилин. Вот тут уже у нас есть 4 больших и 2 маленьких. Терка. Класс вообще. И тарелочки также снизу. Формочки. Боже, какая прелесть. Тут ягодки, тут листья салата. Идет еще внутри инструкция и вилочка. Все. Так. Сейчас мы посмотрим, что у нас тут с пластилином. Все хорошо, аккуратно запаковано. Классно. Боже, у нас уже цветов будет. Класс, красота. Смотрите, какой классный. Вот такая вот у нас интересная штучка.